том, что это разноуровневые места и открываются виды по-разному, скорее всего. Что снимаешь? Никого. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – улица 28-я линия. Чё? Вот каждый день с тобой ношу, только сегодня забыл. Нет, такого точно нет. Скажи, а зачем тебе телеграмка? Слушай, ты тогда перед депо стопорнешь, надо же дверь-то снять. На рынке тогда. Считай, сейчас по 18 маршруту проехали немножко, трамвайному. Вот так вот 18-й шел по Горького и в ту сторону. Но, правда, 18-й уходил вниз к Красному Оксаю. А сейчас будет самое интересное. Дела плохи совсем, у него Пантуру заломило. Но вот этот хлам 042 уже и не жилец.
72-му тоже рога пообломали. Видно, эти уже отмучились. А может не отмучились, может в Таганрог поедут. Хрен их знает. Так вроде нормально все. Выезд севера. А еще так единицы разворачивали в 2005-м, когда линию на Сельмаш начали убирать понемногу. Какая-то станция. Слушай, а боксы что, больше не имеют связи с веером? Там рельсы, такое ощущение, что выдрали. Вот этот вот путь. Ну, наверное, его уже начали ремонтировать понемногу. А брат 18-й пошел на новое поселение. Приветствую всех! Сегодня, 7 марта 2018 года, у нас потихоньку начала наступать весна, а у меня есть немного свободного времени. Это значит, что можно было бы отправиться в небольшую поездочку, самому что-нибудь интересное посмотреть, да, вам показать. Вот сейчас иду совсем потихоньку по Большой Садовой в сторону вокзала. Совсем потихоньку, потому что дорога очень скользкая. До этого несколько дней была такая ситуация, что в первой половине дня была плюсовая температура, а ночью все замерзало. Сегодня вроде бы тенденция обещает быть совсем другой, но дороги скользкие, и это никуда, к сожалению, не деть. Ничего, скрипим, но едем. До вокзала идти осталось всего-то 2 остановки. Тут сейчас главное дорогу перейти. И все. Возьму сейчас билет на электричку, которая отправляется в 12:56, по-моему. И буду ожидать электробус Волгобас, который прибыл на испытание. Хотел бы, конечно, сфоткать его, пока он здесь. А то он уже побывал в Волгоградской области, в Липецкой, но нас долго там не задерживался. Неизвестно, сколько он пробудет у нас. Не, рисковать не буду. Поднимусь на остановку, сяду на что-нибудь. Но тут, да, все немножко хуже, чем мне казалось. И вот то, что вот здесь вот почищено ровно, это только здесь. А ниже уже скаты, ниже уже похуже будет. Наверное, только такой умный человек, как я, может решиться, несмотря на все эти погодные условия, все-таки совершить задуманную поездку. Я еду в Батайск и надеюсь, там дела будут обстоять чуть получше, ну или во всяком случае не сильно хуже, чем здесь. Благо я прогуляюсь рядом с вокзалом и уже через час поеду обратно. Но надеюсь, я за это время успел вам показать кое-что интересное. Конечно, всякое зимой бывало, но такого я еще не припомню, чтобы настолько погода поганая была. Ну, что, как-нибудь переживем. Я не могу понять, ведь все было так хорошо. Ты ждала и верила, любила и ждала. И все закончилось однажды, лопнула струна. Ты та, что всегда была рядом со мной, но я расстался с тобой. Я хотел быть
причина во мне, я всегда хотел быть сам по себе. И та, что всегда была рядом со мной, но я расстался с тобой. Какой-то мебельный салон, доставка суши, я не один, дружище, мы тебя поздравляем, даже если... Ну, вообще-то оно всегда шипит. Вибрация очень сильно начинается, ты ее почувствуешь в любом случае. Ну, у тебя же воздух сильно заходит. Как тебе быть? Ну, ставь его, найди другого. Если ты спускай, запусти его. Сидит, отдыхает. По интернету обратная сторона. Нет, еще один остался. Пробки сегодня, пробки возили, пробки заебались, отдел целый день стоит. Садовая тоже достает, они гуляют. Этот сумка стоит, заебалась. Вчера был такой, Мимо отсюда. Ладно, Петрович, отдыхай. Ну все, время, которое я отводил сегодня отдыха, истекло. Пора работать дальше. Благодарю. Элитарный трамвай, живой дворник. Ходи. Саундчек. Пишем. Пишем. Трудно представить коммерсанта, для которого извлечение из своего дела прибыли было бы второстепенным. Давай. Еще, ну машины. Ну, до недавнего времени в Ростове существовала транспортная компания. Ну, давай попробуем. Ну что, мне уже говорить? А в принципе говори. Проверка звука, ну, в принципе, можно... Да хули тут проверять. Ладно, я Да. сейчас... Вот так и снимаем. Ожидаем автобус. Пока он приедет сюда. Переходите дорогу только на зеленый свет светофора. Поверьте мне, как человеку, который один раз уже попал под машину.